Янтарными войнами объясняют активисты и вчерашнее нападение на депутата Горсовета в Житомирской области. Александр Николайчук, давний борец с незаконной добычей камня, вчера был жестоко избит. В каком состоянии пострадавшие и что говорят следователи, на место происшествия выехал Егор Логинов. На Александра Николайчука напали около 8 часов вечера, когда он возвращался домой с автобусной остановки. Дорогу заблокировал черный форт «Фиеста». Из машины выскочили трое мужчин в балаклавах и набросились на депутата. Двое пошли со мной в рукопашку, а первый, который ближе к мне, начал бить с арматурой металевою. То есть мне нанесли два потужных удара в голову, и меня начинают валити, и добивать ногами. Александр смог отбиться от нападавших, после чего они скрылись на своем автомобиле. Активист позвонил в дом соседям, которые вызвали скорую и милицию. Сам Николайчук не может точно сказать, кто именно на него напал, но добавляет, скорее всего, это месть янтарной мафии. Напад на меня организованно. Спланований особами, які виступають за збереження на видобутку бурштину. вони були не багатослівні. Це було коротко, але це були ну, такі слова на предмет: це тобі за бурштин. В Міліції відкрили уголовне производство сразу по трьом статтям хуліганства, препятствування діяльності журналіста і депутата місцевого совета. На даний час створено посилену слідчо оперативну групу, до складу якої увійшли працівники слідчого управління УМВС. Вона працює безпосередньо на місці події в Олевську і з'ясовуються особи, які причетні до цього протиправного діяння. Сам Александр Николайчук после первичного осмотра Олевскими медиками не захотел оставаться в местной больнице из соображений безопасности. Он не доверяет местным силовым структурам, которые, по его мнению, связаны с янтарной мафией. Что есть большая коррупция там, в правоохранительных органах, которые в той или иной мере сотрудничают с баштынистской мафией. Они заинтересованы в бережной коррупционной схеме, они заинтересованы в тыску, и пригнищении таких, как я. По словам Александра Николайчука, нападений и угроз он не боится и после выздоровления продолжит бороться с янтарной мафией. Егор Логинов, Владимир Дедов. Подробности телеканал Интер.